Джуки трикотажный, четырехниточный, оверлок МО 3314. И вот серия 4 четырехнитка. Четырехнитка. Так вот, покажем заправку ниток. Поставил специально мебельные нитки, чтобы показать, было видно один раз и навсегда. Было видно четко заправку ниток уже. Так, тарелочки заходит справа. Заходит справа тарелочки. Нитепритягиватель верхних ниток. Показываем. Нитепритягиватель. Сейчас, секунду, прокрутим. Вот так. С этой стороны. И сюда. Но на иглодержателе уже нету. Видать, там был еще такая пластиночка с пружинкой, но они долго не ходят. Но работает хороший оверлок, и без них без проблем. Так, нижняя нитка. То есть нижние нитки, которые на петлители. А ну откинь на эти крышки. Так, сейчас секунду покажу. Прошивали вот мебельными нитками. Трикотаж. Спортивные костюмы из такого шьются тут у нас в цеху. Вот шьет более или менее. Более или менее нормально. Что там, сейчас. Давай эту петлитель открою, эту крышку. Так, маленький верхний правый петлитель. Видно хорошо. Видно. Так, вот этот левый петлитель. С той стороны в отверстие, там слева в углу. С той стороны в отверстие слева у петлителя. И по петлителю проходит и в правое отверстие. На ту сторону вытягиваются нитки. Так, ну и схему покажу для контроля. Схема, наклейка есть и нигде еще не делалась. Оверлок мало работал. По его техническому состоянию это понятно. Оверлок мало работал. Ну что, покажем это самое. Как этими нитками шьет. Давай, закрывай. Включаемся. Да, давай пока открыто покажем. Да, надо винт закрутить, кстати. Винт закрутим. Покажи, кстати, длину стежка. Сразу кнопку. Чтобы мы уже... Да, кнопка. И проваливается кнопка. Покажи сюда. Все. Кнопка провалилась. И регулируем длину стежка. Вот метка. И вот метки на шкиву. Поворачиваем вперед-назад, и будет увеличиваться, уменьшаться длина стежка. Дифференциал. Открывай обратно. Дифференциал уже заодно. Дифференциал. Посадка, присборка. Синхронность передней и задней транспортировки. Зубья двойные, двигатель ткани. Вверх-вниз.
Тоже присборка немного и посадка будет. Ну, открути эту барашку. Барашку откручиваем. И вверх-вниз. И зажимаем. Рычажок. Нажимаем, регулируем. Все. Так, стоит у нас сейчас почти внизу там, да? На нулю. Почему-то на нуле, а не посередине. В китайцах там как-то посередине. Вниз присборка, вверх растяжка немного. Синхронность Регулируется. передньої і задньої транспортировки. Та й все. Синхронность. Значит, шьем мебельными нитками сейчас. Просто так, для прикола, скажем так. Коль уже их заправили. Да. Мебельными нитками шьет машина. Строчка там не идеальная, но Тут вообще красиво. если шить мебельные материалы, без проблем. Такими нитками, конечно, все равно не оверложит, но... Все, перетягуємо. Да, кстати, чуть-чуть еще там, чуть-чуть прошей, чтобы маслонасосы показал. Маслонасос качает. Масло залито. Масло сливалось. Все, цепочку. залито. Каже, цепочку в'яжу. Цепочку вяжет даже без ткани. Оверлок. Что такое Япония? Что такое японское качество? Можна шити грубі ткани. Тяжелые ткани мебельные можно шить. Значит, сливал масло, заливал масло. Глазок этот не выкрутился, не хотел ломать. Открутил вот эти все винты, сняли верхнюю крышку, залили масло. И по доне просматривается, что там под доне чисто. Можна ще сюди залити масло. Каже, це через глазок можна заливати. Ну, через этот глазок заливать там нелегко, там сеточка такая, она, можно и через это отверстие заливать. Но открутил, вот здесь вот отверткой подковырнул, вот здесь в самом углу, подковырнул вот здесь отверткой, все. Прокладка там есть целая, не повредилась. Прокладка качественная, опять зажали, потому что бывает, что прилагаешь сюда усилия, лопают эти пластиковые глазки. А найти его сейчас не очень просто, такие вещи. И уровень масла, если больше там красные линии, нижний и верхний уровень, чуть больше середины между этими красными линиями, там залито масло. Между красными горизонтальными линиями больше половины должно быть масло или наполовине. Доходит до красной линии нижней, доливаем. Доливаем так же, как и заливаем. Рассказывали, да, это из вентиляционных систем. Это пластиковая, та сломалась. Мотор Джуки. Мотор джуковский оригинальный, но сцепление почему-то уже китайское стоит, скажем так. Но мотор джуковский просто выключается и еще крутится 5 минут. Крутится еще 5 минут мотор. Так, значит, где-то тут 2 миллиметра между иглами. Можно шить на одну иглу, на левую, на правую будет микрооверлок. Будет широкий оверлок. Значит так, как это оно у нас получается? Получается. Если левую иглу убираем, будет микрооверлок. Если правую убирают, будет стандартный такой ширины оверлок. Будет стандартный. На 2 иглы оверлок чисто трикотажный. Мотор еще 6 продолжает. мм и Да. 4 мм. Оверлок, мотор еще продолжает крутиться. Сам мотор, ротор с маховиком. Еще продолжает крутиться, пока мы это все продолжаем рассказывать. Да, желобок прицепится в последний момент или там
есть в наличии, комплектуется. Вот эти нитки. Вот эти нитки, ну это вот красная сороковка. Сейчас поверну секунду, где-то видел. Нитка сороковка мебельная. Это вообще толстая нитка. Еще толще нитка это. Сейчас скажу. Это нитка тоже сороковка. Все хорошо видно. Вот эта 20-ка. нитка даже двадцатка. Самая толстая нитка. И эта нитка титан мебельная. Это сороковка тоже. Сороковка там. Это 100%. Це 20-ка ще в 3 сложення. Двадцатка тройная. Тройное сложение. Нитки просто настоящие мебельные. Значит, перетянем сейчас нитки чисто трикотажные. Сделаю еще один ролик. И добавлю ссылку. И еще там ссылки накидаю, как масло сливал с этого верлока. Все, плиз. Смотрим. Viber, WhatsApp будет. И смотрим ссылки. Ссылки будут по этому оверлоку. И добавлю еще какой-нибудь оверлок. Может сирубу под резинку. Давайте добавлю сирубу под втачивание резинки с механизмом вот этим рейсингом. Для растягивания резинки и втачивания резинки. Все, please. Смотрим другие видео. И задаем вопросы в комментах или Viber, WhatsApp. Да, оверлок продается, кстати. Это.